Hotbox является инновационной топкой для каминов с настоящим огнем. Это идеальное решение для тех, кто периодически разжигает камин и хотел бы избежать лишних неудобств. Устройство можно разместить в каждом каминном портале. Не требует установки дымохода и дополнительной вентиляции, поскольку не выделяет ни дыма, ни пепла. В качестве топлива используется экологически благоприятное жидкое биотопливо растительного происхождения. Для того, чтобы разжечь огонь, достаточно нажать одну кнопку на панели управления. Установка биокамина чрезвычайно проста. Нет необходимости для соединения дымохода либо дополнительной вентиляции. Hotbox быстро повышает температуру в помещении, поскольку тепло не уходит через дымоход. Высоту пламени можно регулировать благодаря функции Eco Mode. Биокамин с настоящим огнем способствует поднятию настроения. Hotbox является абсолютно безопасным устройством, поскольку управляется с помощью микропроцессора и оснащен датчиками безопасности. Биокамин был протестирован ведущим немецким институтом TÜV на соответствие со стандартом DIN.